Заказчик приостановил пока работы по стяжке и попросил удалить два маяка. Я специально их оставлял, чтобы потом, когда они поржавеют, чтобы показать, как они выглядят, когда они ржавеют. Но попросил уже удалить, поэтому они еще пока не успели поржаветь. Еще пока выглядят не ржавыми, поэтому, уже удалю, уже на следующем объекте покажу, как выглядят маяки, если их не доставать, как они ржавеют. Так что здесь уже не получилось провести эксперимент, чтобы наглядно вам показать, что маяки нужно обязательно удалять. Ну а так во всей квартире, конечно же, мы маяки поудаляли.